Я шла по супермаркету и э, взгляд упал на э, баночку с кленовым сиропом. Кленовый сироп очень четко ассоциируется с Канадой. И если мы э, едем из Канады, то мы везем кленовый сироп, что есть в Украине. То есть, какой -то такой особый продукт, который мы непременно э, везем с собой, когда мы едем из Украины. И решила, что раз, собственно, такая свободная ниша, то можно ее заполнить традиционный сувенир э, вкусный который всем понятен э, это конфеты какими должны быть конфеты чтобы они были про нас чтобы они были вот украинские из гречки потому что гречка это вот наша, всем с детства знакомая и украина входит в тройку э, в тройку лидеров Мировых по выращиванию и по э, употреблению гречки. Я не, не могу понять, как продавать и как выстраивать коммуникацию, потому что мне пока не, не очень ясно, кому продавать. В Борисполе вы есть или нет? Нет, конечно. Ну Почему, это... конечно? Вот объясните мне, откуда слово конечно. Ну, потому что про Борисполь ну, это крайне сложно. Кто сказал? А что вы сделали, чтобы там попасть туда? Если вы в сувенирном бизнесе, вы должны потратить. Супер усилия и понять, а как попасть в Борисполь, а как попасть на вокзал, а как попасть в Жуляны, как попасть на Андреевский спуск, как попасть на Деребасовскую, как попасть на площадь рынок. Мы сейчас договариваемся с Андреем худо и с руку. Супер! Ваш бизнес именно про это. Ваш бизнес это про 10 договоренностей. С худо договоритесь, он поставит вас во все заведения. Вау! С Борисовым договоритесь, он поставит вас где-то. Да, еще про Борисова я думала. Отлично. С Савой Липкиным договоритесь в Одессе. Все, треть бизнеса готова. Вам нужно работать с дистрибуцией номер один. Если вас не будет в канале, вас не будет нигде. Второе. С упаковкой. Ну, где София, Лавра, там еще что-то. Вы должны придумать, чем, ну вот в чем это уникальность. Потому что просто гречка, но мне выглядит круто, но мне недостаточно. Похоже на трюфель. Да, похоже на трюфель. М -м. Придумайте, скажите. Гречка это украинский трюфель. О, класс! Угу. М? Ну? Спасибо. Не за что. В сувенирах работают кр... безумные истории. Mm -hmm. Вы же говорите, что знаете фамилию Худа. Да, я же даже ездила к ним. Наверное. Проанализируйте их бизнес. Тут газовая лампа, которую mm -hmm. изобрели в этом доме. Тут БДСМ, тут еще что-то, еще что-то. Учитесь у Львова из ничего создать легенду. Сторителлинг. Где? Жил Джек Дэниелс. Шесть лет поперся работать на виски корню, но было одно озеро, тайное лесное. И он приходил к нему и смотрел и мечтал, когда же я сделаю свой виски корню. И вот ему исполнилось 18, он пошел к патентному поверенному и сказал, Джек Дэниелс меня зовут, запишите. Но был коротышкой. И вот дожил да, там 50 лет, утром не смог открыть сейф, пнул по нему ногой, сломал палец и умер. Это вот только что придумали? Нет, это правда. А? Uh -huh. Это реальная история. Пойдите, почитайте. Uh -huh. Но если вы сейчас приедете в Теннесси, то вам покажут и сейф, uh -huh. и озеро. Uh -huh. Поэтому вопрос, где штаб-квартира Гречки? В, в Пирогогре. Можно здесь у вас сделать музей Гречки? В шато Гречки. Вы смотрите Федери Влог? Конечно. Первый выпуск был про шато Грейгус. Uh -huh. Вот вам uh -huh. нужно сделать шато Гречки. Маленькая, 6 квадратных метров. Или 60 квадратных метров чтобы дети могли прыгать в бассейн из гречки, купаться в гречке. Mm -hmm. Ну, например, да, трогать гречку, там, завязывать глаза и попробовать отличить сорт гречки один от другого. Представляете, в Пирогово будут заплывы в гречку. Crazy Ukrainians, crazy Ukrainian games. И про это видео, да, то есть как там, не знаю. Мне надо записывать, вы рассказываете, а я ж волнуюсь. все, записано. Я все не Все ходы записаны, все, не волнуйтесь, мы вам видео передадим. Спасибо большое. Спасибо большое. Главное, чтобы было интересно. Самый приятный для меня был комментарий Андрея, когда он сказал, что конфеты очень вкусные. Не нормальные, а очень вкусные. Очень много всего Андрей рассказал, такого, что мне надо буквально завтра становиться и делать. Становиться и делать. Я боюсь, что я не все, не все запомнила, и мне сейчас надо просто сесть и все записать. Классно, очень много инсайтов и такие все штуки а, практические. То есть ты завтра встал, ты идешь, и ты точно знаешь, что тебе надо делать, и, и дальше, дальше как это развивать, и, ну, чтобы оно росло, росло супер. Я думаю, первый шаг, который будет после этой встречи, конфеты наконец-то начнут продаваться в Киеве, потому что это уже настолько назрело-назрело, вот, и Андрей мне придал дополнительной смелости и немножко подсказал, как это правильно сделать. Где в Киеве тебя искать? Сообщу дополнительно.